Магазин. Теперь не придешь. Магазин Военторг. Отдаленные делают. Ну, крыши там на домах что-то делали, да. Но самое интересное, вот. Что-то нарыли, какие-то канавки. Якобы этот каналье прокладывают, новые трубы. Мне нравится вообще тротуар. И вот бордюры, стоянка. Первый дождь вот такой. Это стоянка. Без асфальта, правда, еще. Но она ниже уровня земли. Вон. Она ниже уровня земли. И он так прикольно, так вот вообще. Дождик прошел и здравствуй, бассейн. Все, кто хочет купить детям новые бассейны детские, не стоит. Приезжайте на отдаленную.